Я думаю, что Рубио повестку. доведет до Лаврова до Лаврова тот месседж, который давно нужно было довести. Если до сих пор американцы пытались спасти Россию как империю, как державу, и все, что они делали, я имею в виду при администрации не только Трампа, но Байдена и предыдущей администрации, во все времена с момента создания этого государственного образования СССР, да, Соединенные Штаты Америки сохраняли и поддерживали эту страну во всех ее проявлениях. Да. И сегодня продолжалась эта же линия. Но теперь уже, когда Украина и Российская империя не представляет свое существование как империю без Украины, если до сих пор у них была надежда, что Украина каким-то образом будет лояльна к этой системе и к этой империи и может стать этой частью, то сегодня мир осознал. Главная субъектность европейского континента, которые готовы поддерживать Украину до победы Украины. Не просто там, а до ее победы. И это понимание есть сегодня в Соединенных Штатах Америки, которые являлись главными спонсорами сохранения России как империи. Вот сегодня, видимо, Рубио и даст месседж Лаврову, скажет, что все, вот этот этап мы уже проскочили. Вы не приняли наши предложения, когда Трамп сразу заговорил о прекращении войны, и Анкоридже, о котором все время напоминает Лавров, ему дадут понять, что никакой договоренности Анкоридже не было. Были соглашения, о чем, кстати, Рубио и были предложения, о чем Рубио заявил и публично. Но сегодня нужно будет поставить точки над «и». И американцы, я думаю, в лице Рубио как раз-таки и доведут вот это до России, что никаких других вариантов, кроме как остановить войну по линии фронта, как предлагает сегодня Украина, вернее, на что согласна сегодняшний день Украина, и дальше уже вести переговоры, другого варианта решения этой проблемы нет. И посмотрим, что произойдет после этого. Ахмед Халидович, скажите, пожалуйста, когда мы говорим о самом Путине, вы сказали о том, что он как бы не намерен останавливаться и так далее, но что-то же он должен какие-то шаги дальнейшие дальше, скажем так, реализовывать. Ну, новый фронт, мобилизация, об этом все чаще сейчас говорят. Как вы считаете, Путин вынужден будет пойти на соответствующие шаги? Ну, мне непонятно, когда начинают говорить даже на уровне руководства Украины, что вот ожидается какая-то мобилизация. Никакой мобилизации не будет. У Путина, кроме того, что он уже сделал на этом этапе, никаких других возможностей, ни материальных, ни людских, у него их нету. Все, что можно было использовать, Путин использовал в течение этих 5 лет. Мобилизация с первых дней, как только он ее объявил как частично, с этого времени идет всеобщая мобилизация. Только они это переоформляли, представляли под другим предлогом. Контрактная система, они подписывали большие контракты, и людей забирали на фронт. И они погибали. На сегодняшний день никаких других возможностей пополнить вот свой людской ресурс, мясо пушечное, у Путина нет. Если бы это было бы, он бы это сделал давно. И сегодня ожидать, что Путин вот какие-то там привязывает это к выборам Государственной Думы или не Думы. Никаких выборов в России уже давно нет. Последние выборы в России состоялись 20 с лишним лет назад. После этого никаких выборов нет. И ни одни выборы, которые проходили после этого, после 2004 года, выборы, которые проходили в России, не были признаны международным сообществом. Да и сами мы были свидетелями, как они проходили и как было. И сегодня то же самое. У Путина или у Кремля нет привязывать свою ситуацию к каким-то политическим процессам, которые идут в России, нет необходимости, потому что они сами и регулируют эти процессы. Они создают имитацию политических процессов, которых нету. Путин установил вертикаль власти, и эта вертикаль работает по сегодняшний день однозначно. И поэтому никаких других возможностей у Путина, кроме как в последующем признать поражение, у него нет. Но до этого еще далеко. Но Путин может продолжать эту войну
том виде, в котором она сегодня ведется. Потому что есть очень серьезные союзники у Путина в этой войне в лице Китая, Северной Кореи, Ирана и, может быть, тех стран, которых мы не называем и не знаем. Но что у него такая поддержка есть, это однозначно. И поэтому в этой ситуации у Путина нет критической ситуации, чтобы он вот сегодня мог остановить войну. Потому что как только он ее остановит, он перестает существовать. Не только как лидер, как президент, он физически перестает существовать, потому что его должны будут грохнуть за то, что он совершил. И он это понимает. И вот этот ресурс, то есть иммунитет Путина, это его власть, которую сегодня он в состоянии сохранить. И он ее сегодня на этом этапе в состоянии сохранить. И он это будет делать. И это будет только до тех пор, пока будет продолжаться война. Как только война останавливается, вот на этом вот этот иммунитет Путина власти заканчивается. Он это очень серьезно и очень четко понимает. Новый фронт, Беларусь. Ну, с территории Брянской области, возможно, какие-то волнения. Белоруссия никогда на это не пойдет. Белоруссия сделали все, что они могли сделать, вовлекаясь в войну против Украины. На большее Белоруссия не пойдет, и белорусский народ не пойдет, белорусская армия не пойдет. Поэтому, и это понимает очень хорошо и Лукашенко, который всецело зависит от Путина. И Путин понимает, и, кстати, Лукашенко это дал понять Путину, когда он начал выезжать в Китай и в другие страны своими большое турне, скажем так, политическое, которое... Перед этим у них была встреча с Путиным. И он сказал, что если они сегодня еще больше расшатают ситуацию, что ситуация в Беларуси может выйти из-под контроля. Сегодня вот есть такая видимая политическая лояльность Беларуси лично к Путину. И вот для Путина сегодня вот сохранить это важнее, чем он может начаться какие-то процессы, которые он не сможет контролировать в Беларуси. А это произойдет, если они захотят открыть второй фронт со стороны Беларуси. Вы сказали, что важно, чтобы поддерживали Украину до полной победы. А вообще победа, она близка, Ахмед Халидович? Да, она близка, пока есть воля у народа и пока есть то гражданское общество, которое мы наблюдаем даже последние дни, которые готовы нести ответственность за свое будущее и которые не безразличны к тому, что происходит в этой стране, эта победа есть, победа близка, и победу надо ждать. И победу сегодня украинский народ и приближает как может на самом деле. Поэтому у меня нет никаких сомнений, что Украина победит в этой войне, страшной войне, которую они ведут. А когда это может случиться? Вот это я не могу вам сказать, к большому сожалению, Евгения. И никто не может это сказать, абсолютно никто. Войну может начать один человек. Просто подписать какой-то указ, дать команду, открыть огонь, и оно начинается. А останавливается она уже по абсолютно разным элементам, которые будут играть очень важную роль для достижения мира. И поэтому вряд ли может кто-либо сегодня подсказать или предсказать, что вот такой-то день, в такое-то время война закончится. Я исхожу из нашего опыта. Мы когда 6 августа планировали военную операцию по блокированию, мы не рассчитывали на то, что 31 августа война закончится. У нас даже в мыслях этого не было. Никто не мог это предполагать. Но сложилась ситуация так, что именно Россия была вынуждена, несмотря на тот позор, который они претерпели вот в этой ситуации, они были вынуждены остановить войну. И поэтому на войне, как на войне, может в любой момент, в любое время сложиться так, что война закончится абсолютно внезапно. Ну и может эта внезапность может еще находиться далеко впереди. А топливный кризис, который охватил Российскую Федерацию после этих ударов, у Путина есть план выхода из этой ситуации, по вашему мнению? Либо это какие-то там временные меры, когда мы говорим, в частности, там Казахстан, Беларусь берем? Я думаю, что нет. У Путина нету никаких планов выхода из войны. Выход там может быть один: остановить военные действия, признать, что Россия была не права, деоккупировать оккупированные территории и предстать перед судом.
на что Путин никогда не пойдет при своей жизни. И поэтому рассчитывать на то, что каким-то образом позиция Путина изменится по отношению к войне в Украине, на это не приходится. Потому что только военное поражение, которое может повлечь за собой последствия, то есть повлечь за собой последствия этой войны, то есть как ответственность за те злодеяния и преступления, которые они совершили. Другого выхода нет, и я не думаю, что Путин при каких-либо обстоятельствах пойдет на перемирие или на остановку войны в Украине. А на что пойдет Путин ради своих, скажем, достижений Просто целей? его надо вынести из оттуда вперед ногами. Только это может положить конец. И это может произойти только в том случае, если вот сама система, которая привела к власти Путина, они решат, что enough that enough, да, если они только это решат. А если они это решат, они быстро уберут Путина и уже найдут выход из сложившейся ситуации. А выход один – признать свое военное поражение и выполнить те требования, которые сегодня предъявляет России как агрессору международное сообщество. Это предстать перед международным трибуналом тех, кто были виновны в этих преступлениях, тех, кто совершили эти военные преступления. Другого выхода нет. Но на сегодняшний день система, которая привела к Путину и продолжает эту войну, они не готовы к тому, чтобы изменить ситуацию. Потому что они, основные игроки, они не заручились гарантией своей личной безопасности, что в последующем, когда вот этот конец наступит, что они не попадут вот под жернова справедливости и справедливой машины, которая должна быть задействована после войны в Украине. Вы сказали, что они не получили гарантии. А кто должен дать такие гарантии? Ну, есть те, которые могут это дать. Это и Соединенные Штаты Америки, это и Европейский Союз, и ряд других стран, которые действительно сегодня кровно заинтересованы в разрешении этой войны, этого конфликта. И в какой-то мере сохранение самой России как субъект и как государство. Может быть, не в тех пределах и не в тех границах, с которыми она начинала эту войну, но так или иначе сохранить ее, чтобы не было такого принципа домино, чтобы эта огромная территория и огромная страна распалась на какие-то десятки государственных образований. Хотя, по моему глубокому убеждению, вот это только и есть решение, стратегическое решение этой проблемы. То есть обеспечение стратегической безопасности всего международного континента. Это ликвидация и децентрализация этой страны. Но на сегодняшний день, к большому сожалению, не та система, которая управляет Россией, и не те, кто сегодня наблюдает и требует от России прекращения войны, не готовы вот к такому исходу войны. Хотя в конечном итоге им придется к этому прийти. Ахмед Халидович, вы говорите о том, что система не готова пока смещать Путина, а факт того, что как бы его ближайшее окружение начали выводить деньги из РФ, Bloomberg об этом сообщала, что это прям ближайшее окружение Путина. О чем тогда говорит? Разве это не указывает на то, что как раз... Нужно разделить, Евгения, систему и Ага. наследников, тех, кто сегодня, пользуясь своей приближенностью к Путину, разграбили эту страну. Это одна категория людей. Это не они влияют на решение вот этой системы. И поэтому это совершенно разные вещи. Да, те, которые ограбили, те, кто захватили какие-то это самое, они беспокоятся о будущем своего капитала. А система беспокоится о будущем своего существования и существования этой страны и этой системы. Так, а кого вы имеете в виду тогда в РФ? Это кто? Силовые структуры тогда? Это силовые структуры. Это без преувеличения, это ГБ, да, которое составляет и трансформирует это государственное образование разные формы, но при этом сохраняет стержень и суть этого государства, как империю. Это еще заложено в царскую охранку. А они являются, сегодняшние ФСБшники являются правопреемниками царской охраны. Эта структура никогда при 3 распадах этой самой империи, они
не разрушались, они сохранялись как целое. И они продолжают и сегодня управлять этой системой. То есть нужно по факту, чтобы ФСБшники захотели убрать Путина. Ну, я не знаю, ФСБшников тоже много, их тысячи и десятки тысяч, да, скажем так, по всей стране. Ну, в Есть целом, те да. темы, которые, да, это в частности можно говорить, если поименно называть, это те, которые были вовлечены в очень серьезное преступление против российских граждан. Это те, которые были вовлечены в взрывы домов в Москве, Волгодонске, Буйнакске. Они как раз-таки являются теми, кто и сегодня управляет системой. И они являются ядром этой системы. Конечно же, в первую очередь, когда мы говорим об гарантиях безопасности, речь идет не только о военных преступлениях, совершенных в Чеченской Республике, в Украине, в Грузии и в других регионах. Речь идет о тех преступлениях, которые были совершены в самой России. Это в первую очередь, это взрывы домов в Москве, Волгодонске, Буйнакске. Это спальные районы, где были убиты сотни людей, абсолютно ни в чем не повинных, ради достижения своей цели, ради обеспечения правопреемственности власти, ради обеспечения прихода к власти Путина. Вот эта система, она жива. Естественно, они должны заручиться гарантией, что они не будут привлечены к ответственности за все эти злодеяния. Это и взрывы домов, это и Норд-Ост, это и Беслан, это сбитые самолеты, 2 пассажирских самолета, сбитые этой же системой под предлогом того, что они были захвачены чеченскими террористами. Все эти факты имеют доказательную базу, что за этими преступлениями стояли именно российские спецслужбы, в частности, именно ФСБ. И вот организаторы вот этих страшных событий, они сегодня ответственности и за те злодеяния, которые совершили и совершают в Украине. То есть одни и те же фигуры. Ахмед Халидович, так вы говорите, что США или европейцы могут дать такие гарантии, а могут ли вообще дать такие гарантии? Ну, в принципе, оно того стоит, чтобы устранить Путина от власти. Проблема только в Путине? Нет, проблема не в Путине, опять-таки проблема в этой системе. Если не будет решен вопрос проблемы, как быть дальше, этого не произойдет. Поэтому вот эта система, во-первых, с ней не могут договориться и признать, давать им какие-то гарантии. Вот те, которым мы дали гарантии, они уехали. Допустим, Чубайс, да, часть и очень серьезный игрок в этой системе, который последние 35 лет проводились так называемые реформы. Он получил свои гарантии, он выехал, да. А остальная часть этих людей, которых мы знаем, они еще находятся на территории России. А может быть, кто-то еще и вышел, и ушел, где-то находится в стороне, получив свои гарантии. Но дело в том, что европейцы, Запад и другие страны, которые заинтересованы в разрешении этой ситуации, должны понять одно. Для того, чтобы обеспечить стратегическую безопасность, во-первых, они открыто не могут дать эти гарантии, потому что сегодня свидетелей вот тех страшных преступлений, которые эта система совершила, как на территории России, Чечни, Украины, Грузии, их очень много. И заставить их замолчать, когда произойдут какое-то послабление, будет практически невозможно. И поэтому сегодня нет в мире ни одного политика, лидера или страны, которые готовы будут открыто защищать этих людей. Поэтому есть один выход. Это децентрализация не только страны, децентрализация этой страны для того, чтобы разрушить вот эту систему, которая держится на этих имперском стержне этого так называемого государственного террористического образования под названием Российская империя. Только разрушение этой системы можно говорить о том, что мир может обеспечить стратегическую безопасность. До этого никаких изменений не будет. Ахмед Халидович, интересно ваше мнение. Вы знаете, да, о том, что Алиев встречался с Мерцем. В принципе, Алиев сказал, что территория Азербайджана была как бы предоставлена для переговоров между РФ и Германией для урегулирования войны в Украине. Как вы оцениваете факт такой встречи, что россияне хотели тогда передать, возможно, представителям Украины через немцев или вообще тогда европейцам? Ну, я не думаю, что сегодня у России есть проблема контакта с украинским правительством.
сегодня столько стран, которые готовы выступить в качестве и посредников, и есть очень много стран, которые, в принципе, выступают таковыми посредниками. Это и Соединенные Штаты Америки, это и Турция, и ряд многих других субъектов, которые готовы принять участие в мирном урегулировании русско-украинской войны. Но желание быть посредником одно, а неготовность сторон к таким переговорам – это совершенно другое. Я думаю, что на сегодняшний день, к большому сожалению, Россия не готова ни к каким конструктивным переговорам. Потому что для того, чтобы остановить войну, которую Россия сама развязала, не нужны никакие условия. Они должны просто остановиться и сказать: все, мы останавливаем войну. И не выдвигать какие-либо условия. Выдвижение условий – это требование капитуляции со стороны Украины, со стороны жертвы, на что никогда, как мне кажется, не пойдет украинский народ и высшее военное руководство, военное политическое руководство Украины. Имеется в виду, тогда, а почему Азербайджан, ну, все-таки, ну, все равно же встреча была, о чем-то же говорили тогда, как вот, возможно, вы бы смоделировали тогда разговор? Возможно, какое-то было давление относительно европейцев, что, мол, вот вы давайте прекращайте поддерживать Украину, или как? Нет, я не думаю. Вы знаете, что есть в таких ситуациях, особенно сегодня Азербайджан, они как бы пытаются быть вовлеченными во все вопросы. Вот победа, разрешение конфликта на Горном Карабахе и вот эта победная эйфория, которая сопровождает Украину. И они, вернее, сопровождает Азербайджан. И они всячески пытаются быть вовлеченными во все маломальски важные международные дела. И, естественно, сегодня война России и Украины – это, в общем-то, очень серьезный международный фактор. И быть задействованным или вовлеченным в это, конечно, это дело и престижа, и репутации. И я думаю, вот на фоне тех разговоров, которые сегодня Азербайджан ведет о том, что, в принципе, они могут выйти из Совета Европы, потому что это, кроме каких-то проблем, ничего не дает для Азербайджана. И в этой же, на фоне вот этих же разговоров заговорить о том, что Азербайджан готов предоставить свою территорию и страну как бы в качестве посредника для встречи, конечно, это вопрос, я думаю, больше такой популистический, чем реально отвечающий сложившимся ситуациям. Смотрите, кроме этого, еще на что я обратила внимание, хотела бы обратить ваше внимание, интересно, да, что это может все означать. Значит, Алиев сказал о том, что с учетом того, что российские НПЗ закрываются, Россия не может экспортировать столько нефтепродуктов, сколько она бы хотела своим традиционным клиентам. Может ли означать эта фраза о том, что как бы, ну, констатация факта, что Россия уже теряет свой нефтяной статус сверхдержавы, учитывая удары ВСУ по НПЗ и не только? Не столько статус сверхдержавы, статус региональной сверхдержавы, скажем так. Потому что если сегодня Азербайджан заявляет о своей конкурентоспособности и возможности заменить Россию в какой-то части именно в этом даже регионе, это говорит о том, что Россия утратила свои бывшие возможности, даже экономические и другие. И поэтому сегодня заявление Алиева или Азербайджана именно в этом контексте, это опять-таки подчеркивает то, что ситуация очень серьезно изменилась. Даже вот в том регионе, который Россия всегда считала своим подбрюшьем, да, со времен царя Гороха, Кавказ и все прилегающие азиатские страны, они являлись сателлитами Российской империи. А сегодня вот эти страны, они заявляют о своей самодостаточности, не только о самодостаточности, но и о своих возможностях подменить и заменить Россию вот в этих вопросах. Это очень показательно. Это все результат войны, которую Путин развязал в Украине.